Воздухоплаватель. Генка! Дедушка отдал старые газеты! Забирай! Отлично! Зачем они тебе? Маски будем делать. Технология папье-маше. А это что? Академия воздухоплавания. О, дедушке письмо! Нераспечатанное. Ямба-карамба! Знаете, что это такое? Это письмо, дедушка. Это моя несбывшаяся мечта. Когда-то я мечтал подняться в небо на воздушном шаре. Подал документы в Академию воздухоплавания, но письма все не было и не было. И я ушел на флот юнгой. А на следующий день, оказывается, пришел ответ, что я принят в школу юных воздухоплавателей. Эх, задержись я на один денечек, бороздил бы бескрайние облачные выси. Не переживай, дедушка. Мы большой воздушный шар надуем, и будешь бороздить. Эй, синица, эй, комар, полезай в воздушный шар. Полетим мы над землею, над ракетой и травою. Всему миру закричим, мы на шарике летим. Дедушка, я тут в интернете видео скачал про кругосветный полет воздухоплавателя Белкина-Стрелкина. Посмотри, ты так же полетишь. Это что, я так же полечу? Ну да. Все отменяется. Что? Белкин, Стрелкин уже летал. А я что, повторюшка? Суши весла, дедушка остается. Дедушка, ты не переживай, мы тебя выше запустим. Никто еще так высоко не летал. Дедуля, мы во всех социальных сетях написали, что ты полетишь на воздушном шаре. Да, уже весь город знает. Вы приняты в школу юных воздухоплавателей. Юных. Я ведь уже не юноша. Гена, внучок, тебя к телефону. А я тут твой воздушный шар проверяю. Если все в порядке, то завтра уже полетишь. Алло, я слушаю. Алло. Не рвется. Ничего не слышно, перезвони. Я подожду. А я это тут тренируюсь перед полетом. Надо спасаться. Дед, ты как раз вовремя. Для полета все готово. Мои милые внуки, я вас всех очень люблю и не могу прожить без вас ни одной секундочки. Поэтому я в небо не полечу. Как? А вот так. Не могу без вас, и все тут. Дедушка, подожди. Ребята, нельзя, чтобы дедушка из-за нас отказался от мечты. Кто летит вместе с ним? Я... Как красиво! Чудесный вид! Здорово, правда, дедушка? Дедушка, ты рад? Мне страшно! Мне не страшно! Как же это здорово! Ура! Сбылась моя мечта! Ура! Ура! Да здравствуют мечты! Я воздухоплаватель! Ура!